Всем привет, с вами колхоз Мамирский Буржуев. Сейчас покажу яблоню нашу. Вчера ветер задул, и она у нас упала. Видите, стояла, яблоки уже были бы. Сейчас придется пилить. Вот сколько яблок пропало. Вся в яблоках. Вчера такой ветродуй был. Ну, она старая уже была. Тут сопрела, ствол сопрел. О, видите, все сгнило. Раньше, получается, тут вагончик стоял. И она немножко, ну, как бы на него свисала. И ветра такого не было. А сейчас, получается, тут дом, тут забор. И вот в эту сторону, как в трубу, ветродуй такой. Короче, наше дерево шлепнулось. Ветка тоже отвалилась. Выкидывать не будем. Сейчас я маленько обкопаю. Пила есть. Распилю. Пойдут на копчение. Ну, сам ствол. Мелкие веточки. В дровишке. Ну, яблоню жалко. Так бы яблоки были. О. Росла столько лет. Да, Игорь? Сбылась твоя мечта яблоню спилить. Ну, вагончик аккуратно разобрали, чтобы, как говорится, это яблоню не повредить. А тут ветродуй начал дуть. И, как говорится, все. Землю сейчас разровняем. Ребята арматуру вяжут. Выкопали. Сейчас арматуру свяжут. Здесь, получается, пристройку делаем. Ну, вот это все разберется. Как говорится, расширяем веранду. Будет чуть пошире. Ну, в одну сторону немножко, в другую. Ширина 50, да, глубина 70 почти. 70, ну, высота бетона 70 будет. Ширина 50. Ширина 50. Здесь получается армировка в 4 ручья. Да? Да. Правильно, это какая? 14 или 16 арматура? 14. 14. Ну, достаточно будет. Да, конечно, достаточно. Ну, проволочкой вяжут, гвоздиком. Надо тебе станок такой, я видал. Бжик-бжик. Да. Есть такой, электрический. Ну, я знаю. Тут, наверное, вообще быстро, да? Да, быстро будет. Пока нам не получится, еще деньги не зарабатывать. А вот это 12-й, да, или какая это? Это же 12-й, ну. А на поперечины, то бишь потоньше. Ну, какая есть. То бишь основные вот эти ручьи потолще. На поперечины потоньше. Это расстояние между сколько тут? 50, 55. Достаточно будет? Чаще не надо? Нет, нормально. Смотрите, какая длина получается. От одной точки. А ты длину общую не считал? 26 метров длина ленты. Ого. 27. 27. Это, считай, второй дом можно построить было, да? Конечно. На таком фундаменте. Получается, начинается тама. Сейчас я покажу. Вон оттуда. Идет. И пошла она вон туда. Там заканчивается. Ну, тоже за угол. Сейчас я вам покажу. Сегодня довяжут. И опалубку будут ставить. Проволока вязальная. Проволочкой вяжут. Кабель надо убрать. Здесь тоже уже все приготовлено. Все раскопали. Короче, маленько тут расширим, чтобы машина туда заезжала. Вместо этих дверей будут ворота, ну, наверх подниматься. Так-то они узковатые. Их мы внутрь уберем. Здесь тоже. И получилось как-то так. Сюда. Здесь сначала изначально планировали засверливаться. Но потом что-то я почитал, подумал, не будем. Здесь маленько болгарочкой отпилим, поставим пенопластину. То бишь, получается, она будет примыкать к дому, но в то же время будет отдельно от дома. Это
получается такой, как бы, ну, в интернете читал, типа скользящего, что ли, фундамента. То бишь дом стоит отдельно, а наша веранда, пристройка, будет стоять отдельно. Ну, потому что мало ли будет, если какие-то хождения. Видите, как вот это раньше все это на плите стояло, наша веранда. И тут все вот трещина такая образовалась. Как-то так. Поэтому все и переделываем, перестраиваем. Здесь плита была, ну она такая. Там толще, тут поменьше. Построено все было на плите монолитной. С плиты все уберем, построим на фундаменте. Вчера дождик был. Тут, ау, воды не налить. Тут баллон у меня стоит. Я его закапывал, ну тогда еще зимой я вам показывал, с таким расчетом, чтобы не мешало фундаменту. Здесь поставят, ну, железный листик и зальют вот так вот где-то чуть повыше плиты, потому что я хочу потом сюда полистирол положить и сверху еще сделать стяжечку. Ну, это все будет уже внутри. Я думаю, сегодня они вязать закончат. Арматуру, хлысты я привозил с деревни. У меня таких много. По 4,50 они напилены. Почему 4,50? Потому что в будку больше не влазить. По диагонали ложишь, как раз вмещается. А здесь отходы. Здесь нарезают. Ну, я думаю, должно хватить. Я с запасом взял вот еще раз, два, три, четыре, 5 штучек. Должно остаться. Это уже напиленная была, проволочками связана. Я тогда тоже там не отдавали. Короче, с арматурой у нас проблем нету. Арматура есть. Здесь тоже, видите, вот плита залита. Привет, Жень! Плита залита. И здесь, ну, она такая где-то толщина. Тут опалубка будет. Тут потом они маленько подольют. Все, здесь будет заезд, получается, с улицы сразу в гараж. А здесь будем этот забор делать. Вы куда пошли? Да с чего, ветер как вчера как задул. И все, вот. Сейчас будем спиливать. Жалко. Ну, Столько яблочек было. да, много, да. Ну, как-то так. В этом году вообще не яблочный год. Ну, теперь-то да. Теперь у нас не яблочный год. Тут тоже камней много было. Все это выкопали. Вот так вот выглядит. Это вот здесь все выкопано и сюда скидано. Сейчас опалубку сделают, присыпят, ну, разровняют. И тут можно будет машину опять сюда ставить. Потому что сейчас машины на дороге стоят. Все напилено. Ну, думаю, всем все понятно. Всем пока.